Всем привет! И вы снова со мной. Сегодня мы будем делать лизунат для моей подружки Пупси. Так вы поняли, это же, конечно же, Пупси. И она ко мне приехала из Америки. И сегодня мы будем для нее делать лизуна. Так, для этого нам понадобится. Берем шиммер, юникорн шиммер, ложечку с единорожкой. Вот сюда высыпаем. Высыпаем сюда. Шиммер. Шиммер, да. Шиммер мы высыпали. Теперь берем ложечку. Юникорн шиммер. Кормим нашу Starlight Пупси. Юникорн. Нравится ей, думаешь? Конечно. Это специальная еда для единорогов. Да, конечно, ей нравится своя еда. Может, просто высыпешь из стаканчика? Нет. Ладно. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Все. Теперь берем. Стаканчик. Открываем. Берем Unicorn Food. Unicorn Food. И высыпаем его все. Стаканчик высыпаем. Берем водичку. Берем водичку, наливаем полный стакан. Теперь Выливаем стаканчик. выливаем стаканчик. У нас стаканчик. Наливаем. Закрываем крышечку. Закрываем крышечку. Аккуратно. Ой, боже. А ну, поставь. Это должно было быть внутри. Открути еще раз стакан. Трубочка внутри. Да. Вставляй. Вот так. Крышечку. Нет, вовнутрь. Так. Вот. Теперь аккуратно закручиваешь. Закручиваем. Держишь, закрой пальчиком. 30 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. 30 секунд взболтнули. Так. Может быть, посадим Пупсю сразу на унитаз? Посадим сразу на унитаз. Посади. И будем кормить из этой бутылочки нашу Пупсю Starlight. Пупси Starlight. Сажаем. Так. Берем бутылочку, И поем ее. переворачиваем и выдавливаем все, что есть. Давай, будет кушать Пупся Starlight. Так, все. Все, вы Да, все. поела? Да. Теперь берем Пупсю. Нужно переключить в другой режим. На спине у нее переключатель. Кофточку подними ей Кофточку подните. и Крутить. двигай, да, в другую сторону. Вот в ту. Да, для лизуна. Ой, у нее там Так. идет. Здесь у нее переключатели режима. Из еды в лизунчика. Оп. Так, переключили и сажаем. Посадили. Теперь нужно нажать на кнопочку. Сейчас нажала кнопку, и вон, как не бывало, сразу все полилось. Давайте смотрим. Вау, какой крутой. Начинай замешивать. Бери палочку. Он уже загустел.
Мешай, мешай. Хорошенько дать. вымешивай. Это где будет наш будущий лизун Да. храниться, брелочек. Красивый, с глазками разноцветный. У нее Ой, реснички, так. настоящие реснички. Да. Наши звездочки. Звездочки. Ева. Давай, ты замешала? Сейчас замешиваю. Теперь мы сюда будем добавлять Unicorn Magic и Unicorn Sparkle. Высыпать, да? Можешь высыпать. Берем Unicorn Ой, щас. Magic. Давай, давай, высыпай, не бойся, на стол. Прям вот сюда, как на муку. Unicorn Magic. И хорошенько надо теперь начинать раскатывать. Это можно руками. Нет. Тянется так. Вот наш лизун будет готов сейчас. Руками все раскатывай, как будто тесто. Как будто мы добавляем муку. Ты хочешь ложечкой хорошенько замешивай. Сейчас добавим еще Unicorn Sparkle для блестящего, сверкающего лизуна. Unicorn Sparkle. Ой. Ты-ты-ты-ты-ты-ты. Это, Какая красота. Какой красивый лизун. Давай, теперь нужно его хорошенько вымешать. Нет, я ручкой все-таки хочу. Ну, он такой получился немного как слизь. Ну ничего. Да? Вымешивай. Молодец. Звездочка. Звездочка. Такого нам красивого лизуна ты сделал. Нет, татуировки на ручках. Татушки. Глазки, реснички. Ну, вот такой получился у нас лизун, да, Ева? Да. Как слизь. Лизун как слизь, но в то же время он сияет и переливается. Покажи ручки. И ручки волшебные. Ну а что, ты довольна, Ева? Своей новой подругой? Слизь. Увидимся в следующий раз. Слизь. Ева. Да, слизь, это точно. Ну как? Всем пока. Увидимся в следующий раз. Положим его нового лизуна тебе в брелочек.